Вкусного всем! Томк Хагай. Сливочный практически неострый суп за 20 минут. На основе тайской пасты Томка. Этот тайский суп на основе Галангала. Кха в переводе Галангал. Лимонного сорга и листьев кафрского лайма. Гай или кай означает курица, то есть готовить будем из курицы. Хотя у этого супа десятки вариаций. С креветками называется кунг, с грибами хэд, с говядиной му. Основа и метод при этом не меняется, только основной ингредиент. Мы готовим на основе тайской пасты том-ка. Так готовит большинство городских жителей Таиланда. Конечно, курицы, исходя из названия, а также грибов у нас шампиньоны. Используем куриный бульон вы видите кубики, это замороженное куриное фюме. Рецепт есть на нашем канале. Вы можете использовать свежесваренный или в худшем случае разведенный сухой куриный. Требуется 400-500 мл бульона, кокосовое молоко, баночка 400 мл, сок лайма, кусочки чили и кинза по вкусу. Чили и кинза кладется уже в тарелку с супом. Листья лайма и рыбный соус. Они не обязательные ингредиенты, посолить можно и солью. А листья лайма усилят запах и без того насыщенный благодаря пасте. Подготовка быстрая. Нарежем куриную грудку полосками, а потом полоски кусочками. Вариться она будет недолго, поэтому кусочки небольшого размера. При этом необходимо, чтобы они не выварились и оставили свой вкус для контраста. Вообще это будет очень контрастный суп. Сочетание разных вкусов в очень-очень ароматном бульоне. А вот грибы уже нарежем не очень мелко. Во-первых, они пока сварятся, уменьшатся в размере. Во-вторых, опять такие ради сохранения вкуса в каждом кусочке. И сразу кварки. Сначала я приготовлю куриный бульон. Для этого растворю 100 грамм кубиков фюме натурального замороженного концентрата в 400 миллилитрах воды. Затем добавим кокосовое молоко. Его даже можно встретить в супермаркетах. Очень вкусное! Представьте молоко с легким привкусом и ароматом кокоса. Слегка сладковатое. Когда оно нагрелось, добавим пасту том на основе галангала, лимонного сорга и листьев лайма. Она в запечатанном пакете в баночке. Сейчас откроем, можно было бы приготовить и на основе свежих. Но весь этот перечень не так просто купить даже в интернете. Зато пасту продают много. Иногда она есть в уличных восточных магазинчиках. А она как раз и содержит все это. Плюс в ней настоящее кокосовое молоко, немного масла, немного чили, пальмовый сахар и соль. А галангал, кстати, родственник имбиря. Но по вкусу и запаху очень сильно отличается. Его не рекомендуется заменять имбирем. Также сейчас добавим листья кафрского лайма. Мне удалось купить пакетик в интернете. Немного надорвем листочки, помнем, чтобы эфиры лучше пропитали бульон. Это такая ароматная штука, даже не варя на кухне стоит аромат. Как будто нарезали десятки килограмм лайма со свежим бергамотом. И еще с килограмм мандарин. Кстати, кафрский или кафирский лайм цитрус, но вовсе не лайм. Его плоды в пищу не употребляют, они жутко горько-кислые, в пищу идут только листья. Доводим до кипения. И бросаем вариться куриное филе. Если готовить с другими продуктами, разница лишь во времени. Так, например, говядину требуется отваривать минут 30, нарезав мелкими кусочками. А креветки добавляют за 5 минут до конца варки. Доводим до кипения и будем варить минут 10 на малом огне под крышкой. 10 минут прошли. Добавляем грибы. В тайской кухне в большинстве случаев используются грибы цао. Они чем-то похожи на шампиньоны или вешенки по отсутствию насыщенного вкуса. Так что они как раз прекрасно их заменят. А вот шиитаки или белый гриб лучше не использовать в этом супе. Они очень насыщены и это будет уже не том Довели до кипения, и варим 5-7 минут под крышкой на огне ниже среднего. Теперь пробуем на вкус. И при необходимости добавляем рыбный соус. Не каждому понравится его запах, довольно неприятный, но при нагреве эта нотка уходит. А оригинальный аромат остается. Он даст соли привкус, не переборщите, надо немного. И сок лайма. Сразу говорю, суп и так уже с кислинкой. Поэтому добавлять вовсе не обязательно. Вместо рыбного соуса можно добавить обычную соль. Перемешали и выключаем огонь. В тарелку с супом добавляем кинзу и кусочки острого чили. Суп можно сказать вообще не острый и подаем. Нежный сливочно-ореховый вкус бульона со свежими цитрусовыми ароматами. С легкой кислинкой и мягкой сладостью в сочетании со вкусом курицы и грибов в их кусочках. Восточно сказочно. А еще и легкий сливочный привкус кокоса. Запах, так же как вкус, просто благоухает на всю квартиру. Этим можно ароматизировать воздух. Варится быстро. Традиционно к супу подают отварной рис. Вместо хлеба или добавьте прямо в тарелку. Оставлять на следующий день не стоит. Кислинка пропитает грибы и мясо. Все станет однородным по вкусу. Хотя он никогда не остается. Все хотят много и пока не закончится. А вам приятного аппетита! По-тайски рай Эрай. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!